Обслуживание фурнитуры, ручек в том числе, необходимо проводить периодически. То есть в чем это заключается? Мастера собирают комплект, они зачастую идут не смазанные, что ручки, что защелки. И, в общем-то, вот такой скрип появляется. Металл трется, вырабатывается. Здесь вот видно, выпадает вот в виде такого осадка, труха. В общем, трется сухой металл. Тут ручка. Нужно периодически подтягивать, так как тут рычаг идет на залом, и они откручиваются. То есть за этим нужно следить. Вот такая картина. Вот она, эта труха. Всыпается. А нужно всего лишь на момент монтажа смазать. Вот. Продаются аэрозольные смазки в составе обязательно, чтобы было минеральное масло. Вот в составе. Все. Пару пшиков. Защелку. Сейчас соберу. Ну и вот результат. Никаких скрипов. Все плавненько, легко работает. В общем, обращение к мастерам. Вам это будет стоить вот 150 рублей. Я баллон купил. Его хватит, не знаю, в зависимости от загруженности работы, да, но не знаю, на полгода его хватает точно. Вот такие дела.